новая жертва любви. Привет. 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 Как ты? Хорошо. Точно? Ой, прости, машина грязная, я реально понимаю прекрасно. Давай я это самое, знаешь что? Смотри, у меня есть чистая тряпочка, давай мне ручку. Я тебе протру чуть-чуть. Ну, таким джентльменом буду, хорошо? Спасибо. Все, да, потому что я знаю, посмотри, какая погода у нас. Да вообще у нас, кошмар да, какой-то. у нас то минус 20, то плюс 20. Все это в кашу замерзает, отмерзает, и машину мыть бесполезно, потому что я ее мою, и она через 37 секунд становится такая, что 37. тебе... 30, я засекал, да. 37 секунд становится такая, что ты пачкаешь руки. Ну, рассказывай. Только лучший таксопарк, только Такси Хайп. Ждем именно тебя. WhatsApp и Telegram в описании. Приходи, подключим тебя за 3 секунды. Выводить будешь бабки, когда захочешь, ежедневно, ежечасно, ежеминутно. И у нас очень крутая служба поддержки. Жду, пиши. Как дела? Да, хорошо дела. У тебя как? У меня как? Слушай, ну, вроде тоже неплохо. Вот ты пришла сегодня, у меня сразу настроение поднялось, получше стало. Как давно ты на сайте знакомств? Как давно я на сайте знакомств? Ты знаешь, периодически я туда захожу. То есть нет такого, что я прям сижу, долблюсь в него там и пытаюсь там, знаешь, обложиться и какими-то амулетами, там, я не знаю, поджигаю какие-то волшебные свечи, чтобы наконец-то найти ту единственную. Такого нет. Но я в него верю. Вот есть такой нюанс. Я в него верю в себя. И видишь, ты уже пришла, уже хорошо, выглядишь отлично. Классная машина. Классная машина? Да. Твоя? Машина классная. Ты знаешь, нет, не моя. Я взял у друга ее, потому что сегодня, смотри, какая погода. И если была погода хорошая, мы могли бы там походить, там погулять, да. Но погода не очень, и общаться даже вот некоторое время до какого-то заведения мы все намокли, перемокли, поэтому взял у друга машину. А что, не нравится? Ты же говорил, что ты бизнесом занимаешься. Ты понимаешь, какая история? Я бизнесом действительно занимаюсь. Ты вообще на больную тему сейчас вот нажала, надавила, прям вот насыпала соль на рану. Вот правда. До пандемии бизнес шел вообще, летел, я могу сказать. Летел. А сейчас ситуация такая, что пришлось затянуть пояски, как не знаю сказать правильно, поясок. Вот, избавиться от лишнего пассива, скажем так, вещей, которые не приносят деньги. Это машины, квартиры. Переехать на съемную квартиру. На съемную квартиру, да. И сейчас все деньги с оборота уходят на поддержание бизнеса до лучших времен. На аренду помещений, на зарплаты персоналу, на долги, которые обрисовались с прошлого года. В общем, пока не жируем. Ну и сколько ты зарабатываешь? Сколько я зарабатываю? Да. Это важно? Ну, как бы да, конечно. Важно. Очень даже. Слушай, ну зарабатываю, скажем, 40 тысяч рублей в лучший месяц, получается 50. Чего, блядь? В лучший месяц получается 50. Но ты знаешь, я могу на эти деньги прожить. Знаешь почему? Потому что квартиру я снимаю как раз с тем другом, который мне дал эту машину. Прикольно. Вдвоем снимаем двушку. Еще и вдвоем снимаете. Ну, вдвоем снимаем, да. А что? А куда ты деньги все дел, которые от продажи всего? В бизнес все засадил. И что-то он очень Что? неприбыльный бизнес-то у тебя. А я же тебе объясняю, что кризис сейчас везде. Сейчас либо ты избавляешься от бизнеса и потом будешь начинать все заново, либо ты пытаешься его сохранить всеми возможными способами. Я взял кредит, и я избавился. Еще и кредит у тебя есть? Ну, так я же сказал, да, я взял. Нет, ну, сейчас кредита нет. Я те деньги, которые... Я взял кредит на... Изначально я не продавал все свое. Я взял кредит для того, чтобы, опять же, продержаться. Но пандемия затянулась, и мне пришлось для того, чтобы погасить кредит, понимая, что я не смогу его гасить с оборота, и поддержать бизнес, мне пришлось продать квартиры и машины. Вот сейчас пользуюсь машиной друга и живем с ним вдвоем тем самым. Ну, а что такое? То есть у тебя своего вообще ничего нет? Ни квартиры, ни машины? У меня есть силы, желание и светлый взгляд в будущее, что через какое-то время, через несколько лет
может быть меньше, ситуация изменится, и я вновь встану на ноги. Ну так тебе сколько лет? Когда ты собираешься? 41. Когда? Ну а что? Ты думаешь, что ты будешь жить 300 лет как черепаха? Ну, может быть, не 300 лет, но... Ну, подожди, мужчина, во-первых, ну, как мне кажется, что мужчина вполне себе... Если он себя, так скажем, держит в форме, то он лет до 60, я думаю, что может быть еще дееспособным. И к 60 добиться какого-то успеха. А что, вместе пойдем за руку держась? Просто... Ну, как бы я не привыкла к такой жизни. Не, ну ты, может, и не привыкла к такой жизни, а смотри, мы просто какое-то время поживем пока на съемной квартире. Да? Ну, где я сейчас снимаю. Не знаю. Ну, а что? Там... С другом, да, поживем? Ну, с другом и с его подругой. То есть нас Класс. 4 там будет. Ну, он сейчас живет с девушкой там. То есть мы сейчас 3 живем, ты придешь 4, а что, будет весело, в лото будем вечером играть вместе все, я не знаю, там, в какие-то настольные игры, в этот, как называется, когда палочки составляешь и вынимаешь, она падает, все. Нет, это нормально вообще? А что? Ну, хорошо, подожди. Просто нет слов. Ну, почему? Ну, хорошо, давай так, скажи мне, пожалуйста, а вот... Нет, хорошо, ты мне скажи, ну, вот, хорошо, тебе не нравится, что машина не моя, что продал все, что денег немного. И зарплата 40 тысяч, ну куда это? Чтобы прожить в Питере, это надо, ну, нормально жить, 1200-300 зарабатывать. А как семья, дети, ты планируешь? А как я планирую? Ну смотри, я могу существовать, мне много не надо. Я из этих 40 тысяч там готов брать пару тысяч на ведро мужской еды какой-то, знаешь, вот, ведро помоев и чашку кофе. Остальное все в семью. Ну, тебе не надо, а мне-то надо. Ну хорошо, тебе надо. А скажи, вот как раз я вот хочу задать тебе вопрос, а ты мне скажи, просто мне интересно. Ну вот я тебе там по финансовой части не очень подхожу. А ты что вообще, ну, какие у тебя вот есть вещи, которые... Ну, мы же знаем прекрасно, что создавая союз, мужчина и женщина, они что-то хотят друг от друга, да? То есть у них должны быть какие-то вот какие-то вещи привлекательные для другой половины. Вот у тебя я уже понял твой интерес, а ты-то из себя вот что представляешь? Ну просто скажи, какие у тебя навыки, может быть, ты там работаешь где-то, у тебя какие-то способности там, что? Я хожу, развлекаюсь, я хожу на курсы тантрического секса. И на растяжку хожу еще, на стрейчинг. Ну, чтобы легче осваивался тантрический секс, я понял. Да. Угу. Это все? Я езжу на море, за границей, везде постоянно отдыхаю. Просто у меня родители как бы обеспеченные, они мне можно, в общем, позволить себе все, что я захочу. Вот, и я даже не знаю, как... Ну, то есть, самый главный твой навык – это умение беспрепятственно проходить паспортный контроль в аэропорту, что ли, или что? Ну, то есть... Да, можно сказать так. И сесть перед таможенниками на шпагат, да? Ну, нет. Зачем мне это надо? Нет, ну, тебе-то, может, не надо, но просто я пытаюсь как-то твои навыки, ну, применить к жизни просто в какой-то момент. Это в другом месте. В другом месте? Да. Я понял. Вот знаешь, какая история? Ты же сейчас описала 96% женщин, которых я могу найти, просто выйдя из машины в центре города вечером в выходной. Ну, нет? Попробуй, они с тобой будут, нет? Нет, так это уже второй вопрос. Другое дело, что в чем твой эксклюзив? Ну, эксклюзив? Да. Ну, это все потом. Я прям сразу все должна тебе рассказать. Не должна, но просто интересно. Тебе же не устраивает мой эксклюзив в виде 40 тысяч зарплаты? Ну, да. Не устраивает. Ну, тебе 41 год. Так. А я моложе тебя. Так. И ты еще хочешь выбирать что-то? То есть у меня и с выбором-то не очень с такими данными. Ты это хочешь я сказать? думаю, что да, у тебя нет ни квартиры, ни машины, ничего. Печальненько. Слушай, ну хорошо, не вопрос. Мы, если сейчас пойдем куда-нибудь, то мы хоть на Ристика скинемся с тобой? Нет, это вообще классно. А что? Я никогда пополам счет поделим? еще не ходила на такие свидания, чтобы я еще платила за себя. Да.
Слушай, Хоть ну, я могу, но для меня это вообще не Не, я понял. Прекрасно. сверх того, чтобы я еще сама за себя платила, пойдя с мужчиной в ресторан. Ну, мы не в дорогой пойдем, мы в Макдональдс пойдем, и там это все недорого стоит. То есть тебе там нужно будет скинуться рублей 200. Да, спасибо. Чтоб я там провоняла вся и вышел как котлета. Хорошо, скажи, а животных ты любишь? Нет. Просто если ты Хай. пойдешь, все-таки согласишься на такого прекрасного, уже теперь в кавычках, парня, как я. У нас просто, друг живет с подругой, в двушке мы живем, снимаем, да, и я. Ну вот, если ты пойдешь, мы будем 4 там жить, но мы еще... У меня просто друг очень любит животных, и он взял из приюта Ньюфаундленда. Это такая большая собака, черная, но она немножко слюнявая и попахивает. По-моему... Если ты любишь животных, это же не проблема. Я не люблю. Ты не По-моему, мы вообще абсолютно разные люди, и я думаю, что тебе надо девушку какую-нибудь с деревни. А я, наверное, пойду. любишь? Точно? Да. Ее зовут Чапа, она очаровашка. Ой, Но единственное, нет, что всё. слюней много, и она может накакать дома. Нет, спасибо. Точно? Да, ой, господи, столько времени зря потратила, что попало. Чао. Давай. Прости, Чапа, я не смог найти тебе подругу, и ты будешь жить с нами теперь до конца жизни одна. А мы в нашей двушке с моим другом и с его телочкой будем искать себе новую спутницу, потому что 40 тысяч, как оказалось, не такие уж... Простите, 40 тысяч долларов, как оказалось. Блин, а я не сказал долларов. Я не сказал долларов. Вот в чем моя ошибка. А она так и не дослушала. Но я представляю, как бы загорелись ее глаза всего лишь от одной фразы. Самой романтичной фразы, которую можно услышать от мужчины. Я зарабатываю 40 тысяч долларов. И все. Это все работает лучше, чем женская Виагра. Я думаю, что она бы завелась, возбудилась бы и утащила бы меня в пещеру для соития в 3 секунды. Друзья мои, пишите, может быть, сколько вы зарабатываете в ваших регионах и сколько бы хотели зарабатывать, сколько, как вы считаете, сколько денег нужно действительно для счастья. Ведь понятно, что счастье нельзя оценить в деньгах, но можно оценить спокойствие в деньгах, да, когда ты не сильно, не мечтаешь там каждый месяц купить Ламборгини, но тебя, например, тебе хватает, скажем так, да, давайте, вот тебе хватает денег, напишите, сколько бы бабок вам хватало. Понятно, что каждый раз, достигая новой планки, вы хотите большего. Ну вот, реально объективно, вот мне, например, хватало бы, 63 770 рублей. Вот, и мне было бы шикарно. Напишите, сколько нужно. Или на семью, например, сколько нужно денег на папа, мама, ребенок. Ну и, соответственно, девушку на оценочку, не знаю, какую вы поставите, но мне кажется, что поскромнее себя, девчонки, вести надо. Блять, надо было сказать про 40 тысяч баксов. Надо было сказать. Пока-пока.